Добрый день. Сегодня вторник, 4 февраля. Я нахожусь на ручье, который течет из озера Теплинка в озеро Глубокое. Погода сегодня просто отличная, теплая, плюсовая. Вот. И я сегодня видел несколько зеленых растений, которые я вообще не ожидал увидеть в это время года. Также я видел на озере Теплинка несколько лебедей. К сожалению, их снять не удалось. Вот, бедная животная норка сидит в капкане. Сейчас буду ее освобождать. Ой, 2 минутки. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, моя хорошая. Ну подожди. Ну тихо, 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 моя бедненькая. Тихо. Так, пожалуйста, не кусай меня, а? Я тебя убивать не буду. Тихо, тихо. Ч-ч-ч. Ой. Блин. Ой. Тихо, тихо. Тихо. Ну, тихо, ну подожди. Чуть не укусила. Тихо. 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 Зараза. Вот. Это приманка на дереве висит. Какой-то кусок мяса. Обмотан вот проволокой. А вот еще один капкан. Сейчас я его... Ага, сейчас. Вот. Капкан. И сейчас я его обезврежу. Опа! А какая красота. Какие-то... Ладно, матюкаться не буду. Лица очень нетрадиционной сексуальной ориентации. Слов нету. Ладно. Снимаю браконьерские эти снасти и убираю их. Вот капкан, который ставился на животное. Вот он. Вот цепь привязан к стволу ольхи. Вот, соответственно, буду его сейчас убирать. Это второй капкан, из которого я только что освободил норку. Вот первый капкан. Вот пошла цепь по ольхе. А у второго, сейчас я покажу. Вот за корень ольхи прицеплено, примотано. Вот снимаю, потому что люди, которые так уничтожают природу, животных, и не то, что ради пропитания, человек умрет от голода. Нет, тупо из-за денег. Вот, тупо из-за денег уничтожают, потому что все люди в селе живут, то есть прокормить себя могут.
А вот примотана вторая цепь. Ой. Второй капкан. Стоит он здесь явно дольше, чем тот, в который норка попалась. Вот, уже сильно проржавел. Скорее всего, действительно давняя вещь. А приманка, хотя, учитывая погоду, сложно сказать, но, скорее всего, не столь давняя. Вот такая вот приманка. Вот проволока, которой она была прицеплена над капканом. Вот второй капкан. Собственно, раз здесь такое место опасное для животных, значит, буду ходить смотреть дальше.